Привет, друзья! Вы на канале Путешествуй вкусно. Меня зовут Кирченко Юлия, и сегодня мы на Мальдивах. Ой, нет, мы на тайских Мальдивах, острове Колипы. Острове, который я очень люблю и всем рекомендую. Ну что, номер маленький, очень экологичный. Все сделано аккуратно, добротно. Панорамные небольшие окна, вид, садик. Ну, до моря прям совсем рядышком. Ну, кроватка маленькая, ну ладно. Санузел. Все очень чисто. Одним словом, экорезорт. Пеномоющая. Вода только холодная. Стиль островной. Есть своя вот такая вот зона. Можно валяться в гамаках и работать здесь. Слушать пение птиц и шум моторов. А кто там? Малыш, кто там идет? А вон кто там идет. Варан идет. Знаете, можно смотреть на огонь, на воду, на молнии, сверкающие вдали. Как тайские женщины готовят самый знаменитый салат тайский – сом там. Это салат из зеленой папайи. В ступе с пестиком, нежно помогая ложкой, смешивают ингредиенты. Сначала растирают чили, перец, потом туда добавляют все остальное. 3 вида томатов, зеленая папайя, морковь, очень много лайма, рыбный соус, сахар. И все это в соусе, все это друг друга наполняет. Он очень хрустящий. Я вот смотрю на это, настолько увлеклась, что даже забыла снять, как я это ем. Это блюдо я заказываю в каждом кафе, в каждой забегаловке. И вам тоже рекомендую. И если получится, тоже понаблюдайте, как они это делают. Я, кстати, ходила на курсы, и там это все училась делать. Можно это все сделать в наших условиях. Друзья, сейчас мы пришли в знаменитый итальянский ресторан на Колипу, называется «Ла Луна». Пришли чуть пораньше, потому что сюда обычно не попасть. Я смотрю, что он расширился. Вообще вся территория вокруг, она тоже преобразовалась. После этого ресторана начинался пустырь, а сейчас целая улица, еще и в цветах. В общем, здесь очень вкусные равиоли, 4 сыра и потрясающий тирамису. И вообще вся паста. Ну, иногда хочется европейской еды и бокальчик красного вина. Ну, или белого. Так, ну что я могу сказать? Ценничек такой, знаете, Москва плюс. Но я считаю, что здесь очень вкусная, качественная еда, поэтому с учетом оригинальности продуктов, удаленности. В общем, все, что я люблю, все то получается дорого. Но не всегда. Иногда прям цена-качество. Короче, все салаты по 300 бат. Ну, считайте, что это $10. Бургеры 350, стейки по 700. Я сейчас все в батах говорю. Вот то, что я буду, равиоли 350 стоит. Пицца под 500. Ничего себе, пицца у них стала стоить. Интересно, пицца за, считайте, 1500 рублей. Ну, если прям совсем заскучились по напиткам, вот, пожалуйста, можно выбрать вина. Вот уже на протяжении 15 лет я ем вот это блюдо здесь. Мечтаю практически. Из-за него обязательно сюда прихожу. Принесли пармезана.
небольшую лодочку. Сами равиоли, они со шпинатом и с рикоттой. Вот такие маленькие квадратики. Очень много соуса. Мне это очень вкусно. Может быть, я отчасти наивна, но это очень вкусно. Ваше здоровье. 1500 бат. 2 блюда и вино. Итак, друзья, как я уже говорила, одна из ценностей Колипы – это пляжи. Сейчас мы находимся на одном из главных пляжей – Паттайя-Бич. Еще у нас будет Санрайз-Бич и Сансет-Бич. И вот Паттайя-Бич. Протяженность порядка километра. Начинается от военной станции. Дальше идут отели и заканчивается отелем на утесе. Если обратите внимание, уже достаточно плотно все застроено и превратили пляж в какую-то лодочную станцию. Ну вот мы рядом находимся возле Immigration, и, соответственно, отсюда уезжают на лодках на большую землю туристы. Что классного на этом пляже? На этом пляже самое классное, ну помимо вот этого вот нереально красивого моря, это вот, посмотрите, вот этот песок, который белый, который по структуре как, не знаю, можно сравнить с крахмалом или со смектой, с мукой. Вот когда в волнах купаешься, вот посмотрите, вот здесь вот немножечко его взбивает, то потом в бровях песок остается. Но на этом пляже есть одна капитан-опасность. Здесь рыбы, которые охраняют кораллы, они могут вас покусать. Прям, знаете, так с мясом. У меня такое было несколько раз. Вот напротив меня Бунхая Резорт, она же Бунхая Вилледж. Вот эти вот дорогие виллы стоят по $500 в сутки. Это достаточно дорого. Можно найти альтернативу поинтереснее. И мне очень не нравится вот это вот, то, что они сделали набережную. Да, с одной стороны не подмывает берег, с другой стороны много лет это все было без вот этой набережной, и оно было более естественно. Сейчас это как-то вот превращается в каменные джунгли. Но если туда не смотреть, а смотреть сюда, вот эта картинка, она нивелирует все недочеты. Вот этот песок нивелирует все там ваши какие-то претензии. Жарко, пойду окунусь. В общем, идешь по нему, и плюх. О, хорошо как. Вон они. Хотели атаковать меня, рыбы. Слушай, том-ям просто бомба. Тут, во-первых, очень много морепродуктов и вот таких грибов, которых у нас, к сожалению, не знаю, я не видела. Продаются. Только шампиньоны видела. Теперь будешь обращать внимание. Креветочки. Угу. Кальмарчики. Потом смотри, вот эти вот осьминожки какие-то. Да. Ну, короче, бомба. Лук. Вот это помог. Вот такой кисловатый вкус. И знаешь, еще полезные продукты, белок. Я не знаю вообще, что это, грязные какие-то ноги куриные. Ой. Суп, посмотрите, это какой-то шок-контент получается. Из куриных лапок. Я думала, будет просто бульон и куриные лапки. Почему-то захотелось коллагена. Но бульон оказался. Ну, в общем, очень сладкий такой компот. Ну, а лапки сейчас посмотрим. Коллагенчик любимый. Слушайте, лапки вкусные. Можно так. Но если кто-то с ума не сходит от этого, то очень интересно и увлекательно жевать лапок. В 14 лет я сюда приезжаю, и много-много раз я останавливалась именно вот на этом месте. Здесь был Blue Tribes Resort. Очень много друзей моих здесь побывало. Новые года, новые знакомства. Так вот я жила и пешочком шла сюда на море купаться. И потом дальше по маршруту вдоль
берега, потому что очень приятно ногам ходить по такому песку. В итоге произошло, что произошло. Blue Tribes был продан. И вот сейчас на этом месте строят какой-то, наверное, дорогой отель. Шла эпоха, не то время стало, не то место, наверное. А может быть, то и не для нас. Для нас все равно остались здесь места, и мы обязательно еще вернемся. Дорогие отели таким образом пляжное пространство обыграли. Не знаю я, мне это не нравится. Конечно, лодки портят картину, но мы, в принципе, нашли точки, где их не видно. В следующий раз так и будем селиться, без лодок. Сразу же с Папайя-Бич начинается Уокинг-стрит. Пешеходная улица, которая вечерами превращается в какой-то Арбат. Знаменитые блинчики роти с разными начинками. Я вот выбрала с молодым кокосом. Но посмотрите, сколько масла. Что-то как-то очень хочется сладкого. И я люблю на ночь с молоком тайским. Ну, прям замечательно. Прям сплошные углеводы на ночь. Для очень больших любителей. Но, к сожалению, как и ем, я не могу показать, потому что эти роти съели гекконы. Прикупили билетики на рыбалочку. 6,000. If you want to play, we proceed. Ну что, вот мы ловим сардину для того, чтобы идти на Sailfish. В итоге поймали 2 маленькие тюны. Посмотрим, что будет дальше. А вот это местечко очень известно, потому что раньше там чувак, который пек эти коконаты, сам кричал 10 бат коконат. В итоге сейчас записали на колонку, стоят девочки, вот это пекут. Я, наверное, сейчас попробую. Еще одну копеечку. 10 бат, 30 рублей. Он даже бумаги отпустила. Вот она. Приятная штука, такая немножко клейкая. С кокосом, да, много кокоса. Тянучка с кокосом. Оладушек, тянучка с кокосом. Так бы я их назвала. Я знаю, что он мне напоминает. Он мне напоминает по структуре драник. Поэтому сюда точно не хватает сметаны. Боже мой, какой вид! Друзья, если бы я хотела жить на Паттайе-Бич, и у меня был ограниченный бюджет, я бы выбрала Greenview Resort. Вы видите, какой вид? Здесь находятся вот эти реликтовые, тропические, хвойные какие-то сосны. Территория в цветах, в зелени. И главное, что у тебя шаговая доступность до моря. Вообще, эта картинка на миллион. И стоит это очень дорого, если бы это был какой-то другой, там, более благоустроенный отель. И если у вас большой бюджет, можете остановиться на Вакире. Там даже бассейны подходят. Ну, ты из номера выходишь, и сразу у тебя бассейн. Все по дорогой схеме. Завтраки, дорогая еда. Но я все-таки за такую альтернативу, потому что она ближе к природе, вот именно к такой природе, которая, я считаю, уникальна. Итак, буквально стенка в стенку, рядом с Greenview Resort находится Акира, очень дорогой отель, как я уже и говорила. И что мне не нравится? Вот посмотрите. Столы, стулья, все это на песке, где тебе хочется быть ближе к этой земле, к этому песку, чтобы побольше набрать, я не знаю, на себя. Потому что он пеленгует тебе, он делает тебе массаж. Это, знаете, такие бесплатные спа-вечеринки.
спа-процедуры. Вот эта картинка и вот эта картинка. Вот что вы выбираете? Мне кажется, все-таки выбор за простыми вещами. Еще один отель из средней ценовой категории, где-то порядка $100 в сутки, 100-120 с завтраком и с кондиционером. Мы в нем останавливались в прошлый раз. Что приятного? Посмотрите, какой большой пляж. И вот посмотрите сюда. И здесь нет лодок. Вот я сейчас смотрю на эту красоту, и у меня мурашки. Главное, плакать не начать. Вот мы дошли до конца пляжа. Посмотрите, вот теперь с этой стороны, как выглядит он. Знаете, таким серпом сделан. И это еще не все. Вот здесь на утесе отельчик. Он тоже недорогой. И если пройти по мосткам, там будет Secret Beach. Если вы хотите романтики, уединения, можете попробовать туда сходить и быть вне социума. Хотя вот сейчас вторник, еще высокий сезон, и практически нет людей. Здесь вот эта вот стилистика типа Адлера, Анапы, летние месяца бывает только на Новый год. Когда весь пляж в людях, тут человек 20 тысяч где-то порядка собирается, все это там сверкает, фейерверки. А с утра уже все разъезжаются, ничего нет. И вот такая вот тишина, покой, равноденствие и место для прям медитации, восстановления сил, забора энергии, оздоровления. Вступает. Вот оно, окончание Паттайя-Бич. Посмотрите, какая вода. Это что-то потрясающее, невероятные краски. И мы идем вглубь острова искать другой секретный пляж. А вот сейчас посмотри, я покажу на карте. Вот написано, что мы здесь. И сейчас мы пойдем вот сюда, через вот этот перешеечек. Вот обратная сторона острова, как живут местные. Мне кажется, это их деревушечка. Вот там помоечка, петухи ходят. А нам предстоит путь по живописной дороге наверх. Прикалываешься, да? Знаете, сейчас вот гуляем по острову, там, где нет застройки, нет так называемого сити. Это такие прям джунгли. И посмотрите, с какими акациями, с какими плодами интересными. Вот их сколько. Жалко, что их нельзя есть. Хотя, может быть, и можно. И посмотрите, как лес выглядит. Камни, валуны. Конечно, по нему можно погулять. Но давайте это будете вы, а не я. Друзья, сейчас мы подходим к еще одному большому, относительно большому пляжу. Это Sunset Beach. Это тот пляж, который целиком уходит на закат. Здесь находится один из дорогих резортов, Cliff Resort. Сейчас мы посмотрим, как тут у них устроено. А я уже вижу, вот там с маленькими бассейнами и с отсутствием всяческого вида, хотя, может быть, там немножко на море заходит взгляд. Такое размещение мне было бы неинтересно. Боже мой, какой вид открывается. Слушайте, сами видите сзади меня, какая картинка. Это все очень захватывает дух. Вот напротив нас находится остров Аданг. Туда можно за 100 бат сплавать в одну сторону и подняться на вьюпоинт, посмотреть, как выглядят липы со стороны птичьего полета. Еще там очень крутая роща, вот эта вот хвойная. И там живут туканы. И белые-белые пляжи. По-моему, 1 или 2 резорта, но они не так популярные. Вы знаете, я побывала в нескольких странах Юго-Восточной Азии, проехала все Андаманское побережье и поняла, что лучше Ко Липы, наверное, нет. Это квинтэссенция всего, что может быть нужно на отдыхе. Это релакс, это снорклинг, это плавание. Это еще очень важный момент. Юго-Восточная Азия подвержена приливам и отливам. Ну и как, в принципе, не только она, а все морские побережья. Так вот, на Ко Липе во время отливов всегда будет купательное море. И тебе не нужно брать лодку и для этого выезжать куда-то, идти черти куда-то. Или купаться в бассейне,
прилетев за 10 тысяч километров. Это очень важно. И, конечно, невероятный песок и постоянная лазурка. К этому добавляется гастрономия. Итальянская, испанская, индийская, американская, тайская. Отличная, потрясающая рыбалка, которая по мировым расценкам просто ничего не стоит. Поэтому я приезжаю на Кулипы уже 14 лет. Это будет мой 15-й или 16-й раз. Честно говоря, я уже сбилась со счета, потому что бывали года, когда я приезжала по 3 раза. Ноябрь, Новый год и март. Таким образом я разбивала зиму. Да, сейчас это сложнее стало делать дороже, поэтому это получается раз в 2 года, либо раз в год можно себе позволить, если ты не экономишь, а стараешься больше зарабатывать. Чего и вам желаю. Тигровые креветки 5000 рублей. Устрицы 200 рублей. Клэмсы килограмм 400 бат, то есть это 1200. Рыба чуть больше 1000. Тюна самая дешевая, 1000 рублей. А, еще вот сейлфиш. Видите, какое у него красное мясо. Один кусочек 150 бат, 500 рублей. Картошка 150 рублей, одна штучка. Килограмм краба 900, то есть 3000. 800 кальмар. Лобстер 1800 и 1500. Умножаем на 3. Гигантские креветки. Еще вот эти вот штуки интересные, никогда не пробовала. Вот 1200 креветки. Я к ним очень спокойно отношусь. Мне кажется, они странные. Так, что у нас по снекам? Сомик 120. Говядина 200. И по 20 бат крылышки. Вот это вот интересная история. Присмотреться к пляжу, то вот видны такие разводы, рисунки, я не знаю, как будто бы лапки. А на самом деле получается, смотрите, какие шарики из земли. И вот там вот из дырочки вылезает краб. Маленький он, посмотрите, какой. Опа, испугался. Вот такие наблюдения здесь по Гбаре на закате. Все-таки Паттайя-Бич. Только босиком ходить. Считаю, что уникальнейший песок. Происхождение его совершенно очевидно. Это ракушки и кораллы. Еще закат, смотрите. А вон еще лежат. В общем, номер 1 по песку это, конечно, Паттайя-Бич. А номер 2 это скорее Санрайз, потому что Сансет, очень такой сомнительный. Я, наверное, зажралась, ничего не сомнительного. Абсолютно прекрасный пляж. Но на Санрайзе ты можешь и жесткий песок встретить, и мелкий песок встретить. Вот мелкий песок находится в Серендипити. Население Кулипы 700-1000 человек. Ежегодный турпоток на Кулипы 50-70 тысяч человек. Это статистика доковидная. Но сейчас, я думаю, она восстановилась. Здесь также 50 плюс отелей и 20 плюс ресторанов. Вода это не вода, это парное молоко какое-то.
есть манки-бар. Он работает с 4 вечера. Наверное, единственное такое прикольное место. Есть места для активностей. Ну, народ предпочитает выпивать. Вот так вот смотреть на море.